Ну, а что, а что вас, собственно, удивляет? Ну, у нас, э, скажем так, сложилось немножко другое мнение о русских СМИ. И вы его просто у нас только, только оно начало э, формироваться, а вы его взяли и разбили. Тем, что вы поддерживаете Евромайдан, и вы более того против пропаганды. Ну, я, э, я очень сожалею, что я э, нечаянно нанес вам урон такой, логический. Вот. Но и если честно, то вы же, наверное, прекрасно знаете, что в России есть два типа СМИ. Это одни СМИ, которые э, как бы выражают официальную и околоофициальную точку зрения, и другие СМИ, которые выражают свою точку зрения. Вот и все. Айдар, а скажите, как там, ну если вот смотреть телевизор, читать большинство газет, как там выглядит Евромайдан и в Киеве то, что сейчас происходит? Ну вот только что э, я значит, э, читал колонку нашего обозревателя про то, как вчера освещали Евромайдан центральный канал. Я сам не смотрю, поэтому не могу сказать. А теперь обозреватель наш смотрит специально. Вот. И, конечно, там очень смешно. Там и про Швецию, и про Полтавскую битву, и какая-то еще совершеннейшая ересь, которую даже трудно комментировать, но это все в жанре анекдота. Но, тем не менее, конечно, большинство россиян получают именно такую информацию. Но единственное, все-таки, надо отдать должное. Вот наш обозреватель сказал, что и в программе Соловьева вечерний был нормальный диалог. Там, по крайней мере, сам ведущий Соловьев он спорил с этим с Дмитрием Киселевым, который занимался пропагандой вот в этой программе своей, да. Mm -hmm. Вот и там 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 как бы была более здравая картина представлена. Вот, но, конечно, в программе Дмитрия Киселева это трэш. Это, насколько я прочитал, насколько я слышал, и я верю нашим обозревателю, это что-то что с чем-то, конечно. Но понимаете, каждый работает в своем жанре, и в своих, на своих зрителей и на тех людей, которые им руководят. Я думаю, что не стоит удивляться. Вы, наверное, тоже знаете Дмитрия Киселева, он работал у вас. Вот, поэтому вот, мне кажется, это неудивительно. Каждый делает свое дело. Вот. А но, с другой стороны, очень хорошо освещал вчерашнее событие телеканал «Дождь», который я смотрел э, 5 часов подряд или 6. Mm -hmm. вот. И, и э, мне очень понравились ребята и Тимур Олевский, который, наверное, вы знаете, он в Киеве э, сейчас находится, э, из гуще событий передавал. Они все время давали прямые включения. Э, и я, вот, я вам так скажу, кто хотел получать объективную информацию в России, у того с этим не было проблем. Потому что телеканал «Дождь» он во всех пакетах есть, и его можно смотреть. То есть человек, который интересуется политикой по-настоящему, он, конечно, все видел как есть. Вот. Но пассивный зритель, наверное, особенно не только в Москве, но и в России, наверное, конечно, он жевал вот эту жвачку, которую федеральные каналы э, развешивали и растягивали по ушам ему. Uh -huh. Вот как-то так я отвечу. То есть нельзя сказать, что все, все тут было подано превратно. Да? Но, конечно, огромная часть аудитории получает вот такие предостережения о ведущей, может быть, шведской агрессии. Вот, и о страстях, которые царят в Евросоюзе, куда никогда, конечно, русскому человеку соваться нельзя. Вот. Ну, как бы два мира, понимаете? Вот вообще информация в России разделена на два мира. И те, кто интересуется, они могут знать все. Ведь нет никаких преград для человека, который хочет знать. Понимаете? Я понял. Хорошо, большое спасибо, Айдер. Спасибо, что вышли с нами на связь. Спасибо, спасибо за, вам за ваши удачи. слова. Дело в том, что Украина мне не чужая страна, вот, поэтому я очень за нее переживаю и очень переживаю за вас. Мне хотелось бы, чтобы все события закончились мирно, чтобы не было была не революция, но под давлением общественности были политические перемены, новые выборы демократизации и подобные вещи я думаю я надеюсь что так конечно и будет но мы желаем также чтобы в россии вот перемены какие-то случились которые вам нужны